Можно я сяду? Нет. Один. Нет. Я записываю. Макс, ты будешь... Да не решайте, я записываю. Они подкрутят. Ну что, подай кому? О, это. Сейчас что-то И что, выпал тебе мэг? Я только начал. Что ты там нихуя не падаешь? Вот твоя удача, неудача. Это наебало. Да пролистали! Да мне тоже мифик! Мне тоже мифик! Максим, как у тебя там? Я тоже мифик. Я это буду открывать личность, если мы не будем открыть. У него не легендарный был. Самый красивый. Вы долго будете? Мама, порядки еще не падают. Это шансы. Это ужасно. Все шансы пропали. Нажмите на лайк. О, опять. Даже мифики не попали. Нам мифики выпали. О, да мне значок на колет выпал. А где леди? Да, где леди? Открой. Это вообще ничего не сыпется. Да потому что леги нападали. Открой. Опять же третий мифик и один легендарный. Третий мифический. Женя, не открывать не успеет. Покажи, что кому-то Олега сегодня выпадет, нет? Не, никак. Сереги уже я выпила. О, мифик. Мне тоже мифик. Ну, падает. Как это хорошо. Надеюсь, это хорошо. Ой, я с эпического выбил. Я тоже уже два Да потому что у меня леги одни остались. Две леги. мифик. Я оттуда не надо как думаешь, что Ломаем Бравл Старс. Чек. У нас еще 7 минут еще. Да, вот ему шанс. Да. У меня даже еще раз целится. Да у меня тоже там динамайк. И бол платный. Да почему же он эпики выпадает, а у меня 2 лего. Хотя бы кредиты выпадайте. А мне кредиты.